налоги в коме платим мы исправно, но их судьба постыдна и бесславна. Порадуйтесь такому озорству, 2 трети отправляются в Москву, а в коме отрицательный отбор. То идиот, то троечник, то вор. Других сюда теперь не посылают, и тротуар зимой не посыпают. Добрый день, дорогие друзья. Я Леонид Зильберг. Мы сегодня опять в прекрасной студии Револьт-центра, и я приношу свои извинения за задержку. У нас были технические трудности, но наконец они преодолены. И мы начинаем очередное наше ток-шоу «Отрицательный отбор». Сегодня со мной в студии Виктор Воробьев, он юрист, он был долгое время заместителем председателя Студенческого союза России, работал в Институте образования Высшей школы экономики. В общем, он специалист по высшему образованию, по правам студентов. Добрый день, Виктор. Да, добрый вечер, Леонид. Добрый вечер. Да, уже вечер. Когда мы начинали, еще был день, но технические трудности, они нас привели уже к вечеру. И каждый раз я повторяю, в общем, это уже такое заклинание, что раз за разом, что год за годом в Республике Коми идет отрицательный отбор, идет ухудшение кадровой и вообще человеческой, профессиональной, экономической ситуации за счет того, что вытесняются лучшие, продвигаются худшие. Ситуация с каждым годом ухудшается. Я называю это отрицательным отбором. И это сказывается на нашем благополучии, сказывается просто на нашей безопасности, сказывается на том, что в республике становится все хуже и хуже жить. Сегодня мы хотим поговорить о том, что происходит в этом контексте в сфере высшего образования в Республике Коми. Дело в том, что понятно, что отрицательный отбор в сфере высшего образования – это такая вещь, пролонгированная в будущее. Это то, что лишает будущего, то есть ситуация ухудшается не только сегодня, а это значит, что ситуация не будет хороша и завтра. У нас сегодня есть люди, которые, это наш эксперимент, и, собственно говоря, из-за этого и произошла наша задержка. 2 человека, которые имеют прямое отношение к Ухтинскому университету, и они у нас подключены через Zoom. Это Евгения Зеленская, которая долгое время, многие годы была директором музея Ухтинского университета, и Александр Кочесов, который является, неправильно назвал фамилию, Качесов, да, я прошу прощения. Качесов, да. Качесов, значит, который и сегодня является председателем правкома Ухтинского университета. Добрый день, Александр и Евгения. Слышно? Добрый день. Да, добрый день. Вечер уже, наверное. Добрый вечер. Да, значит, я немножко сбиваюсь вот из-за этой технической паузы. Я как-то, так сказать, вышел из своего обычного ритма. Итак, вот этот вот тезис о том, что повсеместное ухудшение, оно касается образования, вот об этом я хочу сегодня поговорить и все это обсудить. Вначале я обращусь к присутствующему в студии Виктору Воробьеву, потому что я его воспринимаю как такого эксперта, человека со стороны. Он не имеет прямого отношения ни к какому университету, с одной стороны, а с другой стороны он вовлечен во многие процессы всех университетов, республики, даже не только республики. Поэтому, Виктор, что ты можешь сказать на этот счет? На самом деле, если говорить про сегодняшнюю ситуацию с высшим образованием в республике, то тут даже очень сложно понять, в чем больше проблема в местных кадрах и их неспособности в плане управления образованием что-то сделать, или вот в тех варягах, да, которые сейчас появились в республиканском правительстве. Я приведу понятный пример. Да. Новый министр экономического развития республики Эльмира Ахмеева из команды УйБы недавно на рассмотрении государственных программ республиканских в Государственном совете сказала, что вот мы, значит, договорились с главой республики, что на днях поедем в политех. Возникает вопрос, а, собственно, министр экономического развития-то как-то изучала
Республику Коми и что какие здесь вообще высшие учебные заведения есть, потому что ни одного высшего учебного заведения с названием Политех, конечно, в Республике Коми нет. И потом была следующая фраза про то, что мы тут были в местном Ранхиксе. Да? То есть человек тоже не знает, что Академия Госслужбы Республиканской не является, в отличие от многих других регионов, филиалом Российской Академии Народного Хозяйства и Государственной службы при президенте. Поэтому, к сожалению, и какие-то новые кадры извне республики — это тоже не панацея. А когда мы смотрим на то, что происходит в сфере управления образованием на текущий момент в республике, да, если посмотреть на те вузы, которые сейчас есть, понятно, Ухтинский университет долгое время имел достаточно скандального руководителя в лице господина Цхадая. Сейчас мы все знаем, что там развивается уголовное дело. И после его ухода из университета в связи с этим уголовным делом, его отстранения от дел, в общем, как-то есть ощущение, что было плохо и коррупционно, а сейчас вообще ничего, да, потому что Дмитрий Беляев, который некоторое время руководил университетом и вроде как начал реформировать ситуацию к лучшему, был от этого руководства отстранен, и сейчас такое вот очень аморфное руководство университета. И то же самое происходит с Сыктывкарским университетом. Надо сказать, что по моим наблюдениям есть ощущение, что и Ухтинский университет, и Сыктывкарский университет с трудом справляются с тем, чтобы заполнить даже те бюджетные места, которые им на сегодняшний день выделяются. Обычно вузы борются за то, чтобы им выделили больше, так называемые контрольные цифры приема. Здесь же в республике на сегодняшний день ситуация иная. Здесь хотя бы те контрольные цифры приема, которые дали из Министерства науки и высшего образования, хотя бы их заполнить студентами. Речь о том, чтобы обеспечить какой-то спрос на свои образовательные услуги, привлечение большого количества платных студентов, которые были бы заинтересованы уровнем образования, об этом речи вообще не идет. Тем более, что мы все видим, что все перспективные выпускники школ и гимназий республиканских, они едут преимущественно в Петербург, чуть реже в Москву, и, в общем, потом там и остаются. И вот такое вымывание кадров здесь и происходит. Одновременно это сказывается и на сотрудниках университетов, потому что, если здесь кто-то остается преподавать, то это прежде всего выпускники, опять же, вузов существующих в Республике Коми. Да? То есть это радикально отличается от той ситуации, которая была на момент создания Сыктывкарского университета, когда там преподавали преимущественно выпускники Ленинградского университета, Ленинградского пединститута, и вообще довольно часто приезжали приглашенные преподаватели из Ленинграда, и тогда какой-то более-менее высокий уровень образования в Сыктывкарском университете на начальном этапе обеспечивался. Сейчас происходит то, что называется в науке академический инбридинг, да, то есть когда люди выпустились из университета, и они там же продолжают работать. То есть не происходит ни обмена какими-то научными мнениями, да, опытом и так далее. То есть люди приходят, которые ничего, кроме своего собственного университета, в общем-то, и не видели. У них нет никакой широты кругозора, просто по объективным причинам. Если мы говорим про научную жизнь вузов республики, то тут, в общем, я боюсь, что и Коми научный центр Академии наук никакой большой научной жизни не показывает. А если мы про университеты говорим, там вообще совсем плачевная ситуация, когда либо публикации происходят в своих собственных вестниках, в общем, если публикация идет в своем собственном вестнике вузовском, то, наверное, это означает, что ее больше никуда не взяли. Тогда возникает вопрос, вообще нужна ли такая публикация вообще, да? А если мы говорим про публикации в Scopus и в Web of Science, да, это два списка крупных научных журналов, то, в общем, тоже не секрет, что есть пока, к сожалению, достаточно большое количество мусорных, плохих журналов, которые просто торгуют этим местом для публикаций. И, в общем, мы, наверное, на примере нескольких, как минимум, республиканских чиновников видели достаточно низкого качества публикаций, которые появились в журналах из списка Scopus, прежде чем эти чиновники защитили диссертации, тоже такого же, достаточно сомнительного качества. Я думаю, что нет нужды напоминать конкретные фамилии, потому что, в общем, я думаю, мы
все про эти случаи слышали так или иначе. Вот, и далеко не про все. Я перебью, Виктор. Нет, мы все слышали, но не про все случаи. Не про все случаи. Но в журнале 7/7 как минимум у меня публиковалось давнее желание, значит, и на самом деле мы постоянно ведем об этом разговор с моим хорошим знакомым Заякиным. Ну вот, наверное, многие знают, кто это такой. Это лидер проекта Диссернет, который занимается плагиатом, скажем так, в научных работах. И он мне говорил, что он с удовольствием приедет в республику и расскажет о том, что как дела у нас обстоят с диссертациями местных ученых, преподающих в университетах. Это мы еще сделаем, вероятно. Ну, в общем, Ухтинский университет он выделял особенно. Это действительно так. Значит, надо сказать, кстати, что и старший брат Ухтинского университета, Петербургский горный, тоже страдает от диссертационных скандалов. Петербургский горный — это особая вещь. Надо сказать, что я несколько раз даже в диссертационных советах Горного представлял интересы Диссернета по вопросу лишения ученой степени. Евгения, мой вопрос сейчас к Евгении Зеленской, которая у нас по Зуму подсоединена, которая, повторюсь, она многие годы была руководителем музея УГТУ. Евгения, вот вы как бы прокомментировали кадровую ситуацию в университете? Я хочу сказать, во-первых, можно я все-таки скажу, почему я сюда вышла? Да, конечно. Я закончила этот университет. Я 20 лет проработала. И я очень волнуюсь о том, что происходит у нас в ВУЗе. Очень волнуюсь. И последней каплей было то, что меня просто не пустили в мой родной музей провести экскурсию. И я решила, все, надо что-то делать. Кадровая политика, конечно, у нас очень странная. Ну, вы знаете, что у нас был ректор Николай Цхадаев, потом был Беляев некоторое время, ну, а потом возвращается Цхадаев, убирают Беляева, уж не знаю как, и вот тут начинается у нас чистка. Начинается чистка, например, такой, как у нас Вячеслав Иванович Солдатенко. Человек, который неплохо руководил. Я 20 лет, будучи директором музея, я ходила 20 лет на все планерки. И я видела, никаких претензий к нему не было. Но где-то что-то он мне не так сказал, что-то не так сделал, и поэтому он был вынужден уйти. У Беляева были прекрасные. Я вообще хочу сказать, что я не совсем согласна с Виктором по поводу того, что он говорил по поводу наших ученых. Они разные, так же, как и везде разные ученые. И у нас то же самое. У нас есть выпускники, и я вообще считаю, что показатель университета – это выпускники, которые продолжают работать в ВУЗе и продолжают двигать науку в ВУЗе. У нас, когда был Беляев, его помощники по науке была Бурмистрова, по экономике была Назарова. Это наши замечательные доктора наук. Что же происходит? Возвращается Цхадаев, убирают ту и другую. Убирают Шилову, прекрасный декан. На протяжении многих лет она была деканом. И я не слышала, чтобы что-то было. Я хочу объяснить, что люди, которые работали с Беляевым, это просто порядочные люди, которые работали хорошо. Они просто иначе не могли работать. Я не понимаю, почему к ним стало такое отношение. Вдруг стало отношение. Почему декана Бердникова, это был тогда директор института, неважно, почему вынуждают уйти наш выпускник, Шилова наш, Бердников наш, это кандидаты наук, Шилов остается, Бердников просто покидает университет. Следующий этап у нас аккредитация. У нас проходит аккредитация, и сколько я слышу, я уже не работаю, но я слышу, я общаюсь все равно с преподавателями. И преподаватели говорят, что прошли аккредитацию только по той причине, что сами кафедры, не руководство университета им помогало, а сами кафедры, сами заведующие кафедры это все продвигали и сделали. Слава Богу, я очень рада, университет прошел аккредитацию. Но что пошло дальше? А дальше пошли убирать заведующих. Заведующие Тимохина, Авадыкова, Пименова, Подорова, Никеева, их всех убрали. Я вообще не понимаю.
Кафедра, которая у нас называется, по-старому скажу, связь с общественностью, убрали по Ходорову, Аникееву, уезжает Пулькина, все, кафедра пустая. Я не понимаю новую политику наших, ну, уже не наших, да, уже не моих руководителей вуза. Никак не могу понять. Мало того, у нас были талантливые ребята, которые хорошо знали свой вуз. Они работали на протяжении многих лет. Коршунов, Пулькин, Сердитов, Григорьев. Никого нет. Все ушли. Каждый знал свое дело. Это молодые. Им нету 40. Это вообще совсем молодые ребята. Куда они делись? Что они? Зачем их убрали? Вот у нас на протяжении многих лет проводилась, я один пример приведу с Коршуновым, интеграция. Она была в прошлом году, потому что она до этого была подготовлена к Коршунову. Потому что не просто так провести интеграцию, это приезжали школьники со всей республики. И это было не просто так, он находил деньги, он все делал. Он сдал толчок этому. Его уже к тому времени, когда проходила интеграция, ее нет в этом году, его уже не было. В этом году интеграции не было. Я вас уверяю, дело не в том пандемии. Был бы Георгий Коршунов, он бы нашел, как провести это мероприятие. Пулькин, Андрей Пулькин, который создал просто, вы не представляете, бизнес-инкубатор, он знал все, он не нужен. Сейчас Андрей Пулькин проводит в интернете прекрасные мероприятия, участвует 5000 человек, но он не нужен вузу. Дальше. Григорьев, который поднял работу нашего отдела международного. Сердитов, вы поймите, я не понимаю, почему почему так относятся. Почему? Ведь надо смотреть не тому, как сотрудник, его отношение к Цхадаю, хотя все они уважительно относились к Николаю Денисовичу, а надо смотреть на дело, которое они делают, но это все ерунда, никому это не надо. Еще хочу сказать, то, что началось еще давно при Цхадае, мы не выращивали своих кадров. Виктор, я с вами совершенно не согласна. Да, когда наши университеты возникали, у нас приезжали у вас, может быть, только с Питера, у нас приезжали молодые преподаватели со всей страны. Да, у каждого была своя школа, каждый что-то вносил свое, и они продолжали преподавать у нас. Они продолжали выращивать свои кадры, но надо же удерживать своих студентов. Вы посмотрите, мы так много говорим, мы столько сделали, а в итоге что? У нас сейчас 3 преподавателя, доктора наук, которые закончили наш вуз. Знаете кто? Цхадая, если его можно так считать, Агиней, который сейчас ректор университета, и Бурмистрова. Я говорю из наших выпускников. Нет, еще извините, я забыла, сейчас Спильник еще в прошлом году защитилась, простите, я забыла, она руководитель, у нее была Бурмистрова. У нас уезжают молодые ребята, то есть я считаю, что надо создавать условия для того, чтобы развивалась наука, для того, чтобы развивался учебный процесс. То, чем никак не занимаются у нас в последнее время. Я, знаете, хочу сказать, я много буду говорить, извините, я хочу сказать, что когда я только пришла в университет, я пришла к Цхадаю, и мы с ним разговаривали, думали, как насчет музея. Я ему сказала, давай сдвинем немножко, простите меня, танцы-шманцы, сделаем больше музея. На что мне было сказано, если я хоть одного студента отлучу от иглы, понятно какой, да, и заставлю его заниматься танцами, песнями, чем угодно, я уже буду рад. Я согласна с этим. Я понимаю, что это нужно развивать, но прежде всего это должен быть учебный процесс, это не должно же быть, простите меня, теплиц, конюшен, хоккейной команды женской. Нужно просто давать возможность, и сейчас надо давать возможность нашим
студентам, бывшим уже не студентам, уже нашим преподавателям развиваться. Но сейчас же все продолжается. Люди живут, люди уходят. И вот это мне очень. Я просто... Ну все. Пока что все. Потом можно... Ну, тут нужно Да. еще добавить и другие фамилии, которые... Да, извините, я представлю еще раз. Это Александр Качесов включился, да. Да, я буквально там немножко добавлю, потому что Евгений очень много сказала, действительно, много фамилий назвала, действительно достойных молодых и руководителей, в том числе специалистов, которые у нас работали в университете. Но я могу даже добавить, наверное, еще целое направление, которое сейчас, в общем-то, в университете, ну, скажем так, немножко, даже слово немножко, я бы сказал, не немножко, а сильно оголено. Это у нас кафедра метеорологии, в которой ранее работала там Жанна Вадыкова вместе с мужем, тоже сейчас они уехали, да, из университета. Опять-таки, почему? Потому что прошла определенная реорганизация, и ее с заведования кафедры убрали. Естественно, потеряла в зарплате, хотя ее приглашали в университет. Собственно говоря, вот это направление метеорологии, оно завязано вообще на всех специальностях, по большому счету. То есть это одно из ключевых направлений в университете, которое необходимо не только для студентов, да, но опять-таки для тех же заочных студентов, для предприятий, которые у нас проходят, повышение квалификации, потому что метеорология это действительно одна из основных базовых наук. Ну, еще вспомнить там можно Галину Пименову, да, заведующую кафедрой архитектуры. Ну, конечно, может быть несколько неоднозначна такая личность, да, но тем не менее выпускники по кафедре архитектуры у нас славятся по всей России. То есть это действительно мощное такое у нас было направление, которое Галина возглавляла. Это, ну, еще можно тоже добавить. Кафедра проектирования эксплуатации магистральных газопроводов. Это, в общем-то, даже базовая кафедра вуза, которая заведовал ранее нынешний ректор Руслан Гиней. Ушли Сергей Петров, Игорь Леонов, тоже кандидаты наук, молодые. Александр Сальников Александр ушел. Ну, то есть, честно говоря, вот я даже могу простые цифры озвучить. Собственно говоря, когда я стал председателем профсоюза, это 2014 год, собирали статистику, естественно, да, сколько работников в университете. 1800 человек, 6 лет назад, 1800. Сегодня это 900. В 2 раза упала численность работников в университете. Цифры, конечно, ну так, знаете, удручаются. Это такая оптимизация такая, да? Ну, это, да, идет некая оптимизация. Цифры, конечно, такие очень сложные. Но вот еще то, что Евгения озвучила по поводу приемной комиссии. Ну, у нас вот работал там Сергей Дубляковский, по учебной работе, он был ответственным секретарем приемной комиссии. Ну, я могу сказать просто только добрые слова в адрес этого человека. Сейчас он директор 45-й школы в Уфте. Набор абитуриентов был просто замечательный. То есть, в общем-то, за те годы, когда он управлял этим направлением, проблем никаких не было. Что сейчас происходит? Ну, опять-таки, да, как Виктор сказал, да, в этом году у нас проблемы в УГТУ с набором. Впервые за всю историю мы не добрали контрольные цифры приема. Причем, собственно говоря, проблемы-то вообще по всем специальностям. Если так вот заметить, да, то есть если говорить о кадровом потенциале, о кадровом развитии республики, то здесь вообще по всем специальностям недобор. Это вообще как бы катастрофа, честно говоря. Ну а если смотреть вперед, 2021 год. У нас в университете не будет набора по магистратуре, ну кроме нефтегазового отдела. Это вообще, то есть для студентов это некоторым вроде шок, потому что, естественно, студент, который учится на бакалавриате, который рассчитывает в дальнейшем получить хорошую работу, он планирует развиваться, получать дополнительное образование более высокой степени в магистратуру. Но, соответственно, вот именно в нашем университете там все эти специальности будут уже без магистратуры. Лесное направление, совсем уже не будет бакалавриата. Ну, то есть, скажем так, вот реально, вот если так вот понять, вот здравомыслящие люди просто задают вопрос, ну, собственно, куда мы движемся, куда движется университет, куда, собственно, там действующее руководство ведет.
Вопрос, вот вопрос к ухтинцам. Конечно, несет за это ответственность, безусловно. То есть, собственно говоря, вопрос надо задавать кому? Руководству, да? Вот я хотел как раз на этот счет спросить, Александр. К ухтинцам, но я не знаю, кто сможет ответить. Мне говорят, университетом на самом деле управляет Безгодов или Безгодов, как правильно. Вот. Но я не буду давать свою оценку, я примерно знаю этого человека, и оценка будет такова, что, наверное, не стоит ее давать. Это правда? Он действительно управляет сегодня по факту университетом? Вы знаете, я, скажем так, с конца прошлого года меня вывели в состав учетного совета. И, собственно говоря, по сути, так вот если прямым текстом отстранили от управления университетом. То есть, в общем-то, тоже сейчас я в настоящее время обратился в суд. Происходит, скажем так, у нас суд, связанный с моим восстановлением в ученом совете. Надеюсь, собственно говоря, на то, что это все-таки будет положительный результат. Но сказать, кто конкретно руководит, достаточно сложно. То есть здесь все-таки есть ректор, да, но с другой стороны, понимаете, взгляд со стороны, я не буду, как вам сказать, утверждать какие-то вещи, да, кто руководит. Но если, допустим, тоже Руслан Викторович Гинеев у нас работает на 3 работах, он у нас в Нижнем Новгороде преподает, он у нас в университете преподает. Соответственно, так вот, если понять, да, разобраться, то, собственно, сколько времени остается ему на руководство, на управление университетом? Вопрос, да, то есть он есть постоянно в командировках. То есть, кто у нас остается в университете? У нас есть, собственно говоря, советник в лице Дмитрия Безгодова, есть у нас проектора, но опять-таки проектора какие? То есть у нас, опять-таки, какие проектора? Полгода назад у нас назначили достаточно известную личность в республике, это Андрея Якимова, бывший, не знаю, наверное, знаете, он генеральный директор Коминефти, вице-президент Комитека, министр даже у нас угольной нефтяной газовой промышленности республики Коми. Но в лицо большинство людей его даже не знало в университете. То есть, в общем-то, фамилия есть, а как он даже выглядит, неизвестно. То есть неизвестно, кто присутствует в университете, кто отсутствует, да, то есть сейчас ранее, в чем плюс, допустим, Николай Дмитриевич, да, допустим, он если даже куда-то уезжал, то, собственно говоря, в рассудке по университету было ясно, что исполняет обязанности такой человек. Сейчас ситуация такая, что Руслан Викторович уезжает, никто не знает, собственно, рассылки нету, то есть, собственно говоря, даже проблемы, даже знаете, какие... Коршунова же нет, Коршунова нет, и все. Коршунова нет, может в этом проблема. Даже смехотворно, то есть люди готовят документы, да, на подпись, да, за подписью ректора Агинея, приходят на подпись, его нету, соответственно, необходимо менять. Это добавляет некую нервозность, это ненормально, согласитесь. Понятно. В общем, довольно обычная ситуация, когда рушится какая-то авторитарная структура. В общем, я не удивлен. Виктор хотел что-то добавить по поводу аккредитации, да? Да, там интересный прозвучал сюжет по поводу аккредитации, если я правильно помню. Она должна была произойти плюс-минус год назад, но в срок она в Ухтинском университете не произошла. И дело в том, что если кто-то помнит большой период крупных реорганизаций вузов, когда как раз было много лишений аккредитации, лишений лицензий. Тогда был придуман механизм того, что происходит с вузом, когда у него отзывается лицензия или аккредитация. Что Министерство образования или учредитель другой, если это не Минобровский вуз, должны вместе с руководством вуза организовать перевод студентов в аккредитованный вуз, предложить им всем такую опцию. Ситуация с Ухтинским университетом прошлогодняя, она такая, что заявление на аккредитацию, она дается на определенный срок, эта аккредитация, должно было быть подано не позднее конца октября 2019 года. Оно было подано только в начале 2020 года. В принципе, если бы Министерство науки и высшего образования действовало на тот момент в соответствии со своими собственными ведомственными актами и в соответствии с законом об образовании, то, что должно было произойти с Ухтинским университетом, по большому счету должно было привести к его закрытию. Почему? Потому что такая ситуация, когда вуз не подал вовремя заявление на аккредитацию,
она в соответствии с нынешним законодательством приводит к тому, что вуз обязан опубликовать об этом официально сведения на своем сайте и проинформировать всех обучающихся о том, что он не смог вовремя подать заявление на аккредитацию, соответственно, есть вероятность, что он ее утратит в ближайшее время. И, соответственно, должен найти вуз, который примет этих студентов аккредитованный, и предложить им такой перевод. Насколько я понимаю, в случае с Ухтинским университетом было принято решение закрыть на это глаза. К сожалению или к счастью, контрольно-надзорные органы тоже глаза на это закрыли, но по большому счету, если бы органы управления образованием федеральные и руководство Ухтинского университета, там, Рособорнадзор действовали бы в соответствии с текущим законодательством, то по большому счету все студенты Ухтинского университета должны были быть вот в начале 20-го, там, в конце 19-го года быть переведены в другие аккредитованные вузы. Ну и понятно, что если университет остается без студентов, то по большому счету это смертный приговор для университета. Ухтинскому университету, ну, в каком-то смысле год назад дали дополнительный шанс, закрыли глаза на неспособность административного управленческого персонала университета, ну, решить вот эту задачу, связанную с аккредитацией вовремя и качественно. Знаете, часто мы говорим о том, что аккредитация вузов в России в целом выродилась в такую, ну, достаточно техническую и бюрократическую процедуру, которая мало связана с качеством образования. Во многом это правда. Вот у меня буквально в прошлом году вышла статья в журнале «Образовательная политика». Называется она «Государственная аккредитация университетов. Конфликт заявленных и фактических целей». Мы делали с коллегами в Высшей школе экономики большое исследование, в том числе качественное исследование с интервьюированием сотрудников вузов, сотрудников министерств и ведомств. И действительно, ну, процедура аккредитации носит такой достаточно документарный и оторванный от реального преподавания характер. По большому счету, те вузы, которые, ну, скажем так, не очень высокое качество образования обеспечивают, они в значительной степени, когда проходит процедура аккредитации, они имитируют вот это вот качество образования. Но здесь надо констатировать тот факт, что я не знаю, каково там реальное качество образования на сегодняшний день в Ухтинском университете, но с задачей имитации обеспечения этого качества административный персонал университета не справляется. Это при том, что надо сказать, что в подведомственных учреждениях Рособорнадзора, которые занимаются аккредитацией, работает выходец из Республики Коми Вера Игоревна Скоробогатова. Вот. Надо сказать, что Сыктывкарский университет, насколько я знаю, решил эту ситуацию несколько иным способом, который не меньше вопросов вызывает, потому что, по моим сведениям, Вера Игоревна принята параллельно с подведомственной структурой Рособорнадзора по совместительству на работу в ректорат Сыктывкарского университета. Ну, наверное, кто-то мог бы назвать это скрытой формой взятки. Я поостерегся бы это так называть, но, в принципе, конфликт интересов действительно, на мой взгляд, здесь есть. И, в общем, это действительно ситуация такая плачевная для вузов в Республике Коми, потому что вот даже вот эти вот документарные процедуры, которые не связаны с реальным преподаванием, а просто связаны с обеспечением составления бумаг, даже они не выполняются на сегодняшний день, к сожалению, на должном уровне. Вот. А что касается моей реплики про академический инбридинг, я должен нашим слушателям пояснить, что подразумевается под этим заморским понятием. Это, собственно, найм университетами на работу собственных выпускников. Достаточно долгое время в России и за рубежом эта практика не считалась чем-то зазорным, но в последнее время это стало считаться неправильным по той причине, что, ну, в общем, собственно, все варятся в собственном соку, и это не дает каким-то новаторским идеям произрастать в вузах. Вот я хочу на эту тему всем тем, кто интересуется образовательной политикой, порекомендовать книжку, которая вышла в 2016 году под редакцией проректора Высшей школы экономики Марии Юткевич. Она написана в соавторстве как раз самой Юткевич и двумя научными сотрудниками Бостонского колледжа США, Филиппом Альбахом и Лорой
Лори Рамбли. Очень хорошая книжка, которая как раз показывает на эмпирическом материале, какие последствия за собой влечет вот этот самый академический инбридинг, какие минусы он дает вузу. И многие российские вузы, которые стараются быть, скажем так, на передовой своего развития, в частности, Европейский университет в Санкт-Петербурге, стараются, в общем, этих практик избегать, и вот чтобы какой-то такой обмен кадрами происходил, выпускниками между вузами. Понятно, что в Республике Коми это делать, по крайней мере, в пределах республики сложнее, потому что вузов здесь не так много, и у каждого из них своя специфика, но вот ровно в этом плане как раз там 20-30 лет назад Республика Коми отличалась от сегодняшнего состояния, когда все-таки периодически отсюда выпускники уезжали еще в аспирантуру, Они докторантуру в сейчас Москву, в Петербург. Сейчас это происходит, конечно, реже, а те, кто уезжают, реже возвращаются. Вот, и поэтому, И вообще не возвращаются. Да, ну или вообще не возвращаются. Ну и, собственно, поэтому складывается такая ситуация, когда действительно вот такая варка в собственном соку и происходит. Собственно, складывается ситуация отрицательного отбора, о котором мы здесь и говорим. Я еще раз напоминаю для зрителей, у нас сегодня в студии Револьт-центра ток-шоу «Отрицательный отбор», и в нем участвует Виктор Воробьев, которого я обозначаю как эксперта по высшему образованию, и два человека из Ухтинского университета, Евгения Зеленская и Александр Качесов. Друзья, вот я хочу сказать, что свои там 3 копейки хочу ставить. Когда-то, когда я приехал в Ухту, и Николай Сходай лично водил меня по университету, показывал, с гордостью показывал аудитории, и вот он говорил, вот эта аудитория, оборудование этой аудитории полностью предоставлено «Лукойлом», оборудование этой аудитории полностью предоставлено «Роснефтью», а вот здесь вот, значит, все предоставлено «Транснефтью». И еще было что-то. Значит, я понял, что было налажена очень хорошо, налажена была кооперация с крупными компаниями. Недавно я разговаривал с одним человеком из компании, я не имею права называть это, но, в общем, оценка такая, что интереса к сотрудничеству с университетом нет никакого. То есть дорого, качество низкое, получается дешевле возить людей там на переподготовку в Москву, чем работать с университетом. Как-то можно это прокомментировать? Это действительно так? То есть вот такой вот отток произошел и разрушение, собственно говоря. То есть что, все это сотрудничество было связано только с личностью самого Николая Денисовича? Александр. Да, наверное, Евгения, да. Саша, да. Здесь, вы знаете, здесь сложно сказать. Здесь на самом деле комплекс вот именно вопросов, да, о которых вот говорила Евгения в том числе. На самом деле очень действительно много зависело от личности, да, конечно, никто не спорит, о том, что он, собственно говоря, направлял потоки человеческие, рабочие, да, в университет, в наш университет. Ну, естественно, у нас есть, вернее, были люди, которые, естественно, содействовали, помогали. Ну, вот Евгений озвучила там тот же Георгий Кушинов, да, который действительно был специалистом, в том числе и по привлечению средств в университет, связанных, ну, как раз вот с обновлением аудитории и так далее. То есть здесь какие-то вот такие действительно реальные действия, подвижки были. Сейчас, может быть, некоторые присутствуют. Действительно, вот снижение количества абитуриентов, заочников, да, которые обучали повышению квалификации. Не буду спорить, почему, потому что, ну, во-первых, во всех организациях сейчас есть, ну, крупных организаций, «Лукойл», «Газпром», «Транснефть», у них есть свои центры повышения квалификации, центры, которые для дополнительного обучения. Я сам вот был и в «Газпромовском» центре, и в центре «Транснефти». Видел, как у них это все устроено, действительно, на самом высоком уровне. Но иногда, конечно, нужно получать корочки государственного образца в, соответственно, в образовательном учреждении. Сейчас, может быть, этот
объем абитуриентов снизился, но я бы не сказал, что сильно существенно, потому что, ну, по крайней мере, если говорить о Транснефти, с кем у нас действительно хорошие контакты, там, в общем-то, руководитель действующий Исламов, в том числе буквально позапрошлом году получил степень кандидата наук в нашем университете, поэтому здесь, скажем так, определенно есть хорошие контакты в этом. И Транснефть продолжает направлять своих работников в университет, они продолжают получать свою квалификацию. По поводу «Газпрома» сказать, честно говоря, не могу, потому что, ну, я визуально, вот, наверное, не вижу, да, вот, что было, что стало. В принципе, я бы сказал, что, может быть, много было, и сейчас меньше. Может быть, Евгения там поправит меня, потому что, собственно говоря... Да. Дело в том, что я-то уже год не работаю, и у нас, если Леонид имел в виду ваш собеседник, что именно Институт повышения квалификации, это дорого. Ну, не знаю, у нас очень много было всегда. Вот когда был Солдатенков, когда возглавлял институт, вот этот институт повышения квалификации, Солдатенков Вячеслав Иванович, у нас было очень много и из «Газпрома», и из «Транснефти» у нас приходили. Я откуда это знаю? Потому что к нам в музей всегда приходили на экскурсию студенты или, как сказать, ученики, да, института. Поэтому я это видела, я это знаю. Они приезжали со всей республики. Так что ничего не могу сказать. Я хочу сказать, все-таки защитить наших преподавателей. Не такие уж они плохие, как вот мы... как вот может быть тут вот представлено. Они хорошие у нас преподаватели. Просто-напросто, я говорю все время, им надо помогать. Им надо помогать финансово, им надо помогать где-то, может быть. Да, именно. Вот вы говорите, да, вариться в своем котле. Но ведь есть всякие возможности. Можно отправить куда-то учиться нашего же преподавателя, чтобы он потом вернулся к нам. Но для этого должна быть заинтересованность именно руководителей вуза, чтобы вот это началось какое-то движение. Леонид, вы спросили про Безгодова. Ничего не могу сказать. Я лично ничего не знаю, но я слышу сплетни. Постоянные сплетни. Кто-то говорит, плохие отношения с Безгодовым. У того, значит, могут убрать. У сего могут убрать. Не знаю, мне сложно говорить, поскольку все-таки я уже год не работаю. Но я могу сказать одно. Если бы работал Цхадаев, и я бы была в таком же положении, как и сейчас, я вас уверяю, меня бы пустили в университет, и я бы провела там экскурсию. Ведь экскурсия была не просто так, это было общественное телевидение. Но это были... оператор и режиссер, которые выполняли устный заказ общественного телевидения. То есть лишний раз показать наш университет, рассказать через музей о нашем университете. Вот. Так что, конечно, Дмитрий Николаевич не делает хорошо для вуза. Понятно, Евгения. Значит, я сейчас... Да. Если можно, да? Да, пожалуйста. Буквально немножко скажу, да. Собственно говоря, вот я, пока еще был в учебном совете в прошлом году, то там, собственно говоря, принимались в том числе и тарифы, расценки в институте повышения квалификации университета. В принципе, цены там достаточно лояльные, я бы так сказал. То есть я бы сказал, что они высокие, нормальные цены для того, чтобы проходить некое переподготовку. Здесь я не думаю, что здесь какие-то, скажем так, дорого, недорого, да, здесь в любом случае, наверное, руководитель предприятия всегда выбирает, наверное, ее с точки зрения качества. Хотя часто мы сталкиваемся с тем, что он необходимо просто прочим. Нет, качество в первую очередь, да. Речь шла о качестве в первую очередь. Есть такая вещь, соотношение цена-качество, да? Да.
Да. Да-да, я, кстати, еще немножко хотел добавить вот по поводу слов Виктора, да, по поводу аккредитации, ну, чтобы наших зрителей, ну, немножко им разъяснить, там, ситуацию, которая была. Проблемы с аккредитацией были связаны, ну, на самом деле, чисто финансовые. То есть университет, в связи с тем, что у него были заблокированы счета из-за высокой кредиторской задолженности, университет просто не мог оплатить эту аккредитацию, не мог оплатить вот, работу экспертов. Поэтому там, скажем так, были определенные, скажем так, попытки привлечь сторонние средства, тоже, собственно говоря, что потом не получилось. Почему? Потому что, ну, в соответствии с законодательством этого нельзя, то есть именно университет должен провести соответствующие выплаты. И проблемы были связаны именно с этим. В общем-то, конечно, министерство могло пойти на жесткие меры, которых Виктор озвучивал, да, то есть могли просто реально там закрыть специальности, могли просто направить студентов, выпускников завершать обучение в других вузах. Но здесь, в общем-то, наверное, некий все-таки здравый смысл возобладал. То есть, в общем-то, действительно, у нас университет, который находится в республике Коми, в принципе, у нас действительно университетов практически-то нет, да, которые дают высшее образование. Здесь может быть некий политический фактор для того, чтобы, ну, не произошло какого-то коллапса, чтобы, ну, реально не закрыть университет. Спасибо, Александр. Нужно, наверное, поблагодарить министерство. Поблагодарить, да. Да, я тоже так я согласна. В некотором роде, скажем так, с благодарностью некой отнеслись к тому, что произошло. То есть нам пошли действительно реальные уступки, чтобы сохранить. Нас пожалели. Нас пожалели. Нас пожалели, может Да, быть, нас пожалели. значит, бедных, депрессивных, значит, наш отрицательный отбор, они в курсе, что у нас происходит, и, значит, отношение к нам соответствующее. Ну, можно ведь так, в общем-то, и докатиться до уровня коррекционных школ, правильно? Вот, то есть вот эта жалость, она непонятна, идет ли она на пользу. Вы знаете, я сейчас предельно хочу обострить, я, может, кого-то обижу. Значит, для меня самое вот что такое для меня Ухтинский университет, я там не учился, не так много был, но вот атмосфера, мне кажется, вот лучше всего атмосферу демонстрирует вот сейчас видео, которое сейчас я попрошу ребят включить. И, ну вот, ну давайте посмотрим. Нет. Мы-то не увидим, похоже. Нет, увидите, это не то совсем, да нет. Что такое вы включаете? Значит, я пока буду говорить, значит, да, вот сейчас, вот это видео. Песенка о нелегкой жизни в республике Коми. Создание инженерно-кадетского батальона. Я тебе должен что-то? Звук. Дай как следует. И ты встань. Подписан приказ о создании инженерно-кадетского батальона. Кто, кого из вас вы примете? Видео с тем, что происходило в общежитии. Да. Но на Там сегодняшний есть звук? день Идет звук? было возгорание в общежитии номер 13. Это то, что Завьялов, да? Каждый из вас Да. Ясно. заключал вот такой договор. Кто не заключал, смотрите, читаю. Пункт 2.13. Не использовать в жилых помещениях электроплиты, электрокипятильники, электронагреватели и другие электробытовые приборы. Сегодня я подписал распоряжение. Первое. В целях укрепления дисциплины среди обучающихся, проживающих в студенческих общежитиях, недопущение нарушения правил пожарной безопасности обязываю. Первое. В целях исполнения пункта 22.13 договора найма жилого помещения в студенческих общежитиях УГТУ, заключаемых с обучающимися в ИСПО, до 5 мая убрать из жилых комнат. Первое. Все электробытовые приборы. Телевизоры, холодильники, электрические чайники, электрокипятильники, электронагреватели и другая электробытовая техника. Никаких компьютеров не будет у вас, потому что вы используете только для того, чтобы... Да, ну вот, слышно, да? Кусочек видео мы посмотрели, и вот у меня на языке вертится, я еще раз прошу прощения, для кого-то будет это обидно, вертится слово «бурса».
Да, вот такое вот дореволюционное слово, характеризующее, ну, не знаю, какую-то казарменную, какую-то совершенно безобразную атмосферу учебного заведения, ну, не университетскую, да, университет предполагает какие-то вольности, какую-то игру разума, в конце концов, какие-то интересные атмосферы дискуссий, а это бурса, и это происходит в университете в 21 веке. И вот этот вот проректор, да, он, кажется, работает до сих пор, да, если не ошибаюсь, он до сих пор работает, или Он нет? еще работает он сейчас руководит. Но Да. он не был проректором. Да, ну я прошу прощения, неважно, этот сотрудник работает и вот воспроизводит вот эту атмосферу. И у меня есть еще некоторое представление о том, как вообще преподаются гуманитарные дисциплины, там, да, о том, какое вот какая, ну я не знаю, так сказать, с точки зрения гуманитария, какая мракобесная атмосфера в этом смысле, гуманитария. Можете не комментировать, я понимаю, что это, наверное, сложно, вот, значит, но вот это мое представление об Охтинском университете. А можете прокомментировать? Ну, вот давайте, Виктору проще, наверное, будет, потому что он все-таки лицо нейтральное, вот, и ему проще об этом говорить. Да, слушай, я напомню, вот у нас просто здесь не было звука, там да. директор общежития отчитывает студентов в каком-то там грубом тоне, отчитывать это если не то слово, то есть это вот атмосфера казармы абсолютно, то есть это атмосфера казармы и с... Это не директор общежития, это директор общежития, да. колледжи. Директор института. Да, значит... Директором индустриального насколько я помню, это несколько лет назад. Да, это было несколько лет назад, но это было нашумевшее видео, значит, которое характеризует, ну, на мой взгляд, характеризует атмосферу какую-то. Вот, ну вот... Ты знаешь, на самом деле, можно сказать не только, к сожалению, про Охтинский университет, много неприятных слов в контексте атмосферы и отношения к студентам. К сожалению, только немногие пока вузы в России готовы студентов воспринимать как равных партнеров в образовательном процессе. Ну, надо сказать, что, может быть, где-то и студенты себя не готовы так воспринимать и так себя вести к этому уровню осознанности, да. Но здесь действительно такое, конечно, отношение как к, я не знаю, как к рабам каким-то своим собственным, да, что ими можно вот таким образом командовать. Ну, надо сказать, что, опять же, тот университет, с которым у ГТУ есть партнерские отношения, да, это Горный Петербургский университет, там ведь тоже такие достаточно казарменные порядки, и надо полагать, что в некотором смысле здесь у ГТУ на него в некоторых местах равняется. К сожалению, потому что, ну, в общем, вряд ли это можно назвать хорошим образцом. Есть, да, вузы, которые формально гражданские, но почему-то пытаются у себя насаждать некие казарменные порядки. Вряд ли можно сказать, что это идет на пользу качеству образования. Ну, видеть это печально. Видеть это печально, потому что, ну, в общем, еще где-то лет 10 назад, наверное, прошла волна по всем университетам создания каких-то представительных органов, да, студенческих советов и так далее. И была большая такая, ну, скажем так, либерализация, когда министром был Ливанов, была должность при министерстве даже уполномоченного по правам студентов. Я в свое время там возглавлял аналитическое управление в аппарате уполномоченного. Мы много смотрели на ситуацию по стране в целом. И действительно тогда были большие подвижки. Да, был отменен, например, пресловутый так называемый комендантский час в общежитиях, да, когда взрослым совершеннолетним людям, которые просто снимают жилое помещение в общежитии, точно такое же жилое помещение, как и съемная квартира, по большому счету, не позволялось там в какое-то вечернее там время выходить из дома, да, а самое страшное возвращаться домой в вечернее время. А многие, понятно, там работают после учебы и так далее, особенно там в Петербурге, в Москве, да, когда люди приезжают из провинции, нужно как-то себе вообще зарабатывать на жизнь, у них не всегда есть возможность. Вот, тогда были разъяснительные письма, которые мы готовили для Министерства образования, о том, что такие практики закону не соответствуют с таким вот комендантским часом. Действительно, была достаточно большая волна такой либерализации, большего уважения к правам обучающихся, то есть восприятие их все-таки как субъектов, а не объектов. Вот. Но, к сожалению, вот мы видим, что прошло совсем немного времени, и во многом происходит некий такой откат на прежние позиции.
и где-то студенты перестают опять восприниматься как люди и начинают восприниматься как какие-то вещи, как то, что называется контингент. Вот. И вот такой просто такие души, мертвые или живые, которые обеспечивают федеральное финансирование, а не люди, к которым нужно относиться с определенным уважением. Ну, люди — наша вторая нефть, да? Студенты — наша новая нефть. Значит, понимаете, это все очень печально, и это все о том же, это все вот о том же самом отрицательном отборе. Значит, я вспоминаю ту республику, которую я помню там, с детства, какого-то там, с юношеского возраста. В Сыктывкаре было много хорошей гуманитарной и технической интеллигенции, ну, больше гуманитарной. В Академию наук у нас присылали выпускников Московского, Ленинградского университета, Ростовского университета. В университет приезжали преподавать люди из Ленинградского университета, кафедры были некоторые сильнейшие, просто математики, просто действительно сильные очень. Некоторые сейчас преподают в каких-то очень серьезных, ну, работают в серьезных вузах на Западе. Я знаю, даже до какой-то степени общаюсь с такими. Значит, Ухта была кладезем технической интеллигенции, очень сильное место. Моя мама занималась, многие, может быть, ее еще помнят, она занималась изобретательством, она постоянно ездила по республике и работала вот с этой технической интеллигенцией, которая делала очень много заявок на авторские свидетельства, на изобретение, значит, на рационализацию. Все это глохнет и умирает. И то, что вот это вот, ну, про север, про там, дальний север, про Воркуту, я уже просто даже не говорил, там тоже было много хорошей технической интеллигенции. То есть республика была интеллигентная. И мы привыкли себя воспринимать именно в таком контексте. Ну и когда нам теперь присылают вот такого вот, как присылали, такого как Гапликов, в общем, ну а что удивляться? То есть он до какой-то степени уже соответствует тому уровню республики, к которому мы пришли. Это просто вот какая-то констатация того, что вот отрицательный отбор, он ну, не могу сказать, что он завершился, но вот он, значит, вывел нас на какое-то новое плато. Вот. Ну и кадры с Завьяловым, конечно, это яркое подтверждение вообще атмосферы. Вот вам самим, вот я сейчас опять обращаюсь к ухтинцам, вот нет ощущения, вот этого давящего ощущения вот этого вот, когда вы... Я хочу насчет Завьялова сказать, да? Да. Я хочу сказать, что меня вообще, честно говоря, после того, как он стал звездой Ютуба, меня поразило, что я думала, хоть что-то будет сказано Цхадая. Может быть, он ему что-то сказал 1 на 1, но вот так, на планерке, я не слышала ничего. Я посмотрела на Завьялова, он вел себя так же, как вел месяц назад, мы встречались каждый месяц. Меня это, честно скажу, очень поразило. И мне было очень стыдно за университет, и до сих пор стыдно. Эти кадры ужасны. То, что вы говорите, Леонид, что нету... Вот я только что объясняла, я говорила, что нужно помогать ученым. А когда им не помогают, и не помогают уже много-много лет, в принципе, то, конечно, как может развиваться наука, если вот такое происходит? Есть такое чувство. Ведь наш город вырос из лагеря, да? И вы сами представляете, что это был за сгусток вообще интеллигенции и научной интеллигенции, большей частью научной интеллигенции. Кто-то продолжал работать даже в нашем университете очень-очень мало, потому что все-таки вуз возник в 65-м, в 67-м году, и, конечно, уже никого не было из того поколения ученых, кто бы мог преподавать. Но что-то появлялось другое. Приезжали новые ученые со всех городов. Но сейчас становится немножко грустно. Я все время говорю, науке надо помогать. Ну, вот, да, Александр. Знаете, вот у меня тоже хотел бы отметить, но вот у меня опять-таки мнение со стороны, смотрю, что происходит в университете нашем. Вы знаете, ощущение какое-то, пришла пора каких-то просто невоспитанных людей.
Люди там перестали здороваться, не знаю, отсутствует элементарное уважение к старшим, к профессуре, к их достижениям, к опыту. Не знаю, ну вот моральный дух в университете, вот сейчас у меня ощущение такое, как вот реально на нуле, обстановка просто нездоровая. Коллектив вот разделен на какие-то вот на там, части, кто-то у кормушки, кто-то все остальные, там, да, скажем так. Вот. Крайне показательным даже, вот, не знаю, является вот даже разделение на тех, кто вот в профсоюзе у нас, кто не в профсоюзе. То есть кто явно, вот, соответственно, поддерживает там, администрацию, там, у которой даже есть свой, там, ну, называемый желтым профсоюзом, да, либо там люди, которые просто там, пытаются быть на стороне, но, соответственно, как бы так, тоже думают, что, в общем-то, их вот эта нейтральная так называемая позиция, она правильная, что ли, скажем так. При этом даже вот все равно администрация продолжает отслеживать членов нашего профсоюза, там, требует там, выхода из него, ну, там, выселить нас. Вот сейчас вот опять-таки вот, то, что у нас вот суд по выселению из нас из занимаемых помещений. То есть, ну, опять-таки мы представители большей части коллектива, да, и, соответственно, вот эти действия, по сути, направлены администрация на кого? На большую часть коллектива, правильно? Вот. Но опять-таки, что это дает? Это препятствие нашей работе, препятствия в защите прав. Но опять-таки, если вот мы куда-то там переселимся, то к чему это приведет? Это приведет к тому, что ну, большинство членов профсоюза уже не будет большинством, да, и, соответственно, с Трудовым кодексом уже администрация может не согласовывать свои решения по сокращению, по принятию каких-то локальных нормативных актов. Ну, это все достаточно грустно. Ну, вот сейчас даже вот, как иногда вот общаешься, да, с сотрудниками, говорят, ну, вот мы сейчас чувствуем себя, как я, Евгений, не в обиду, да, мы себя чувствуем пенсионерами, то есть мы не хотим работать, понимаете, мы не хотим выполнять работу, ну, скажем так, сверх того, что у нас прописано в тех же должностных обязанностях. Ну, это как, условно, как в виде итальянской забастовки, да, вот. Поэтому, ну, скажем так, социум, который сейчас у нас в университете, он так, знаете, как террариум какой-то, да, то есть где вот люди не объединены каким-то общим духом, вот, реально, вот, ну, чтобы, понимаете, вот, для того, чтобы достигать каких-то целей в науке, да в любых вообще, собственно говоря, сферах деятельности, я думаю, нужно ощущать себя, каждый должен себя ощущать в своем месте неким, наверное, лидером, да, а чтобы его этим ощущать, необходимо, ну, наверное, чтобы администрация обеспечила целый ряд, вот, наверное, каких-то базовых потребностей, не знаю, там, наверное, и в безопасности, физиологии, ну и так далее, признание, в конце концов, да, каких-то достижений. Сейчас, ну, с учетом тех, скажем так, правил игры, которые установлены администрацией, я думаю, многие себя не чувствуют ни защищенными, ни, скажем так, не стремящимся, скажем так, выходить за рамки какого-то признания, самореализации, то есть какие-то прорывы у нас сейчас, я вот сомневаюсь, что они возможны в университете. Вот это действительно как бы очень грустно, когда нету какой-то, не знаю, даже четкой какой-то простой цели, простой миссии, да. Ну, вот я недавно буквально читал, какая цель у Илона Маска, да, он своим сотрудникам говорит, мы в 2024 году высадимся на Марс. Да, с такой целью, наверное, все даже там на его предприятиях просто там работают, не покладая рук, даже не требуя, наверное, каких-то премий. Потому что, ну, такого рода цели, они действительно дают реально самоудовлетворение, да, от того, что ты делаешь. Начиная там, не знаю, от простого уборщика, заканчивая действительно специалистом в ракетостроении. Поэтому, ну, ситуация такая в университете, ну, моральная, что ли, достаточно такая непростая, так сказал. Поэтому из этого, собственно, вытекает и качество обучения. То есть, в общем, студенты же это все чувствуют. Они же видят, что, ну, сотрудники, преподаватели, скажем так, несколько флегматичны, да, в своих усилиях по преподаванию, поэтому и посещение студентами занятий, ну, оставляет желать лучшего, так скажем, да, то есть если там условно там 20 там, с лишним 25 человек в группе посещает 10-15, ну, это действительно очень серьезный момент, а это все сказывается в дальнейшем уже на
сдачи экзаменов, сессий и так далее. Спасибо, Александр. Виктор еще добавит. Мы уже близимся к концу. Можно мне еще? Да, Евгения, давайте. Да, я потом. Хорошо. Нет, говорите. Хорошо. Значит так, что, во-первых, я хочу сказать, конечно, я помню, когда Беляев у нас был несколько месяцев исполняющий обязанности ректора, я хочу сказать, в университете дышалось легко. Была свобода. Вот это абсолютно точно, это отмечали очень-очень многие, за редким исключением. А потом про науку опять же. Давайте посмотрим. У нас где-то около 200 человек профессорско-преподавательский состав, да? Я не знаю, сколько там записано 240. докторов. 240, да? Я не знаю, сколько там записано у нас докторов наук. Я знаю 11 докторов наук, которые работают в нашем университете, которые работают. Причем, если посмотреть, то их возраст 60 плюс, средний возраст, в основном так. И только 60 кандидатов наук. Это очень плохо для университета. Это очень плохо вообще для будущего нашей страны. И еще момент, о котором я говорю уже очень-очень давно. Была демографическая яма. Все мы ее об этом прекрасно знаем. Я никак не могу понять, почему Министерство образования не дало в университеты меньшее количество студентов, при этом оставляя за преподавателями те же самые оклады. Я понятно выразилась? Чтобы не набирать неизвестно кого в университеты. Вы уменьшите. Скажите, не надо набирать 20 человек, возьмите 10 человек, но при этом преподавателю платите, как будто он зарабатывал 20. Для того, чтобы преподаватель оставался в университете, был заинтересован в этом. Понимаете? А что у нас произошло? Мы набирали кого попало, лишь бы было, лишь бы давали деньги. Это я слушала постоянно на планерках. Нужны были деньги, бюджетные деньги. Мы должны были набрать бюджетные места. Ну, это сохранение контингента, да. Да, и в итоге получается, что это получилось так. И это не только в нашем университете. Это происходило и происходит до сих пор по всей стране. Но действительно, когда у нас работали такие, как Дубиковский, такие, как Крючков, которые возглавляли когда-то у нас приемную комиссию, даже когда была демократическая яма, у нас были наборы студентов. Ну, кто-то отсеивался, никуда не денешься, да? Это не начало 2000-х годов, когда у нас просто были большие, и когда действительно поступали лучшие. Ну, потихоньку все это ушло. Все, наверное, я... Спасибо. Виктор, еще... Ну, Евгения, вы просто немножко, скажем так, не до конца тему, может быть, знаете. Проблема-то основная по душевому финансированию. Виктор, в принципе, может быть, даже больше может рассказать на счет именно вот данной системы финансирования образовательных учреждений, которую установило Министерство высшего образования и науки. То есть сейчас все завязано именно на этом. То есть количество студентов, которое есть в контрольных цифрах приема, соответственно, из этого зависит. Ну и это мы возвращаемся опять возвращаемся к классике, к мертвым душам, да? Если ходит 10 человек вместо 25, вот 15 мертвых душ, и их можно очень выгодно продавать. Я прошу прощения, мы уже близимся к концу, я передаю слово Виктору еще на пару минут. Ну, я, собственно, завершая, хотел бы, наверное, выйти в более широкий контекст. Вот как говорили феминистки второй волны, лично это политическое, да, а здесь у нас научно-образовательное, это тоже политическое. Потому что, собственно, все проблемы, они существуют в более глобальном контексте. Ты говорил про вымывание кадров, да, из университетов, но его невозможно рассматривать в отрыве от просто оттока населения из республики в целом. И это та ситуация, которая происходит по всей стране, к сожалению. Вот когда только появлялось русское государство, варяги называли нас Горданенко, страна городов. И сейчас у нас метрополия и такие
вахтовые поселки или сырьевые придатки. К сожалению, Республика Коми постепенно, но неуклонно превращается в такой вот сырьевой придаток. И в этом контексте, конечно, мы будем эту тенденцию продолжать наблюдать, если ничего в политическом плане не изменится, потому что мы видели вот буквально недавно Государственный совет республики отклонил инициативу о том, чтобы 50% налогов на добычу полезных ископаемых оставалось в регионе. Та инициатива, которая могла дать какой-то толчок развитию экономики республики и тому, чтобы здесь оставались какие-то люди, заинтересованные в ее развитии. К сожалению, эта инициатива не была одобрена, понятно, какой партией, понятно, чьими голосами она была провалена. Ну и, в общем, понятно, что именно должно в политике государственно измениться для того, чтобы люди оставались в республике, были заинтересованы в ее развитии. И, в общем, это напрямую повлияло бы в том числе и на кадровые вопросы в университетах. Поэтому все существует в глобальном политическом контексте, и, к сожалению или к счастью, мы не можем этого не учитывать, поэтому близятся выборы в Государственную Думу. Я думаю, что каждый из нас должен учитывать, что все проблемы, которые у нас есть на сегодняшний день, в том числе в сфере образования, они зависят и от этих вещей. Да, ну и я хочу добавить и процитировать. Я могу добавить по поводу зарплаты в нашем вузе. Если эта тема интересна, наверное, тоже вот опять-таки с точки зрения сохранения работников, да, я могу, опять-таки, работники приходят в профсоюз, сообщают, в общем-то, уровень своей зарплаты иногда, скажем так, и вот большая часть, большая часть работников у нас в университете получает в районе МРОТ. Вот. Если говорить о среднем таком классе, скажем так, это доцент, да, профессорско-преподавательский состав, то вот в течение года средняя зарплата доцента менее 40 тысяч. Хотя, я не знаю, наверное, вы знаете о том, что есть майские указы президента, где средняя зарплата профессорско-преподавательского состава должна составлять 200% от средней зарплаты по региону. То есть, если сейчас вот так посчитать, в районе 90 тысяч. Конечно, у нас в университете есть практика в конце года догонять, скажем так, вот эти 200%, но реально, в общем-то, во-первых, этот размер непредсказуем, да, для каждого преподавателя. То есть, опять-таки, нет чувства безопасности, да, то есть, когда работник знает, да, сколько он получит, заработную плату, когда четкие критерии, да, почему и за что он эти деньги получит, тогда, соответственно, он работу выполняет. Ну и опять-таки, получается, к концу года, несмотря на то, что догоняет вот эти средние 200%, выполняется без вопросов, да, я не буду сейчас оспаривать выполнение в целом, в среднем по больнице, да, скажем так, 200% по зарплате, но реально тех же доцентов это среднее выходит по году, условно, в районе 70, в районе 50 тысяч, да, то есть в любом случае на ставку 200% нету. То есть, а куда деньги уходят, собственно говоря, это на зарплаты ректоров, проректоров и так далее, такого административного персонала. Оклад, если говорить об окладе, система окладов у нас даже в республике, в школах, в техникумах. То есть окладная часть у нас во всех учреждениях меньше рода. То есть все время у нас догоняется стимулирующими надбавками. Это же, наверное, да, это важное дополнение. Я думаю, что это все совершенно тоже не случайно, потому что это на самом деле повышает зависимость. То есть надо доработать до конца. Если тебя уволят, то ты, соответственно, не получишь эти деньги, и ты постоянно находишься в зависимости от администрации. Это все в общем-то, в том же самом контексте. И мы, в общем, подошли к завершению. Я хотел процитировать строки замечательного поэта Осипа Мандельштама. Мы живем под собой, не чуя страны, наши речи за 10 шагов не слышны. Понимаете, мы живем под собой, не чуя республики. Да, вот только что то, что Виктор говорил о Госсовете, который принимает решение, который, конечно же, не поддержал бы население республики. Вы работаете, не чуя под собой университета.
И все мы вот так вот и живем, не чуя под собой вот этой вот самой почвы под ногами, не имея возможности ни на что повлиять. Мы живем под собой, не чуя нашей республики Коми, и это результат отрицательного отбора, и это порождает отрицательный отбор, и мы идем в никуда, и если это не прекратится, то мы придем к тому, что жить на этой территории станет почти невозможно, будет очень плохая, очень некачественная, очень безнадежная жизнь. Я надеюсь, что это остановится тем или иным способом, это прекратится, и отрицательный отбор, о котором мы сегодня говорили в нашем ток-шоу «Отрицательный отбор», он прекратится в Республике Коми и, в частности, в Бухтинском университете. Спасибо, до свидания. Спасибо большое за приглашение. Спасибо. До свидания. А мы побили в Коми все рекорды. И пусть народ мы маленький, но гордый. Спасибо, Леонид, еще раз за приглашение. Спасибо. Мы вас не слышим. Хоть не слышим, но тем не менее. Еще раз благодарим. Все счастливо, да? Не все, может быть, успели сказать, но тем не менее эфир имеет свои рамки. По себе забрали сразу. Да, это верно, мы еще не в Коме, но все равно вы равных не найдете Коми. А в Сыктывкаре стадион сломали, взамен его построить новый обещали. Как только свистнут раки на горе, пока в хоккей гоняем во дворе, переселить из ветхого жилища мы вам построим новые домища, а с ними та же самая беда. Наш лозунг лучше поздно, чем никогда. А в Коме отрицательный отбор. То идиот, то троечник, то вор. Других сюда теперь не посылают, и тротуар зимой не посыпают. А мэры наши, что наворотили, они старались, но в тюрягу угодили, а население снизилось на треть. Что лучше, убежать или умереть? Налоги в Коме платим мы исправно, но их судьба постыдна и бесславна. Порадуйтесь такому озорству. 2/3 отправляются в Москву, а в Коме отрицательный отбор. То идиот, то троечник, то вор. Других сюда теперь не посылают, и тротуар зимой не посыпают. В Инте все шахты как одну закрыли, и угольной теперь не будет пыли. Взамен московский мусор нам сулят, но Коми его нюхать не хотят. Хотят, чтоб мы природу полюбили, чтоб заповедник Юго-2 закрыли. Там золото мы лучше будем мыть. Зачем природу матушку любить? А в Коме отрицательный отбор. То идиот, то троечник, то вор. Других сюда теперь не посылают, и тротуар зимой не посыпают. Других сюда теперь не посылают, и тротуар зимой не посыпают.